Вот почему, если французу не нравится Макрон, он не уезжает из Франции. Если немцу не нравится старушка Меркель, он не должен валить из ФРГ. Также американцу, если ему не нравится Дональд Трамп, он не уезжает из Америки. А почему, если мне не нравится Путин, то я должен куда-то уезжать? Может быть, пусть он соберет свои чемоданы и свалит нахрен из страны? И вообще, почему большинство делает из Путина бога? Якобы он поднял Россию с колен. Не спорю, да, заслуги есть, но по сравнению с 90-ми выросли зарплаты стали платить вовремя, но это не заслуга одного Путина. И не надо ему приписывать такие заслуги, как мобильная связь, доступны современные цифровые девайсы и гаджеты. Это заслуга прогресса и Китая. Если вы со мной согласны, то ставьте лайк под этим видео и обязательно подписывайтесь на канал. Доступные многим автомобили по сравнению с 90-ми. Заслуга опять же прогресса и системы кредитов. Впрочем, интернет и авто в развитых странах давно не признак успеха. А теперь поговорим о явном вреде его политики. И мы с вами это все разобьем на 8 частей. Под номером 1. Наша страна медленно, но уверенно ползет в тоталитаризм. Это видно по массе репрессивных законов, принятых за последние 2-3 года. За митинги могут наказать жестче, чем за воровство. Пьяное ДТП со смертельным исходом. Повышение зарплат силовикам. Не спорю, повышать нужно. Но почему вдруг силовикам? Не шахтерам, металлургам, железнодорожникам, врачам, учителям, всем труженикам остальным. И опять же, если вы со мной согласны, то ставьте лайк под этим видео. Под номером 2. Уж сильно большое пошло у нас население религии, в том числе ислам. Вообще, как можно изначально в корне православную страну заселять исламистами? Я этого вообще понять не могу. Под номером 3 это большое количество завоза мигрантов. Далее у нас идет номер 4. Количество запретов и ужесточений, штампуемых Госдумой, перешагивает все рамки. Досмотр пассажиров поездов, как в аэропортах, это, во-первых, нервотрепка пассажирам и просто идиотизм. Во-вторых, затея полностью бессмысленная. В-третьих, можно дойти до досмотров с проверкой сумок в торгово-развлекательных центрах и городских автобусах. Надеюсь, хоть в электричках досмотра не будет. Представляю, как я спешу на работу, а доблестные блюстители шмонают людей перед тем, как зайти в электричку. А садоводам, дачникам вообще не повезло. Вот надо человеку на свою территорию перевести, допустим, какое-нибудь дерево, рассаду и так далее. А тут подошли блюстители, распотрошат все на предмет наркотиков, взрывчатки и так далее. И пожелают удачного пути. Далее у нас идет под номером 5 вранье и показуха, а на деле развал всего и вся гражданского авиастроения. Массовая оптимизация путинским эффективными менеджерами в РЖД в виде массированного сокращения проездов и пригородных электричек. При том, что на Западе, в Японии, Южной Корее электропоезда основной, быстрый и удобный пригородный и межкрайний транспорт. В РФ с ее убогими дорогами, холодными и снежным климатом сокращение ЖД транспорта просто вредительство и диверсия для народа. Тем более, что такими мизерными зарплатами о покупке нового автомобиля просто даже помечтать невозможно. Да и толку от него, когда у нас в центре города, да и вообще по кругу, стоят многочасовые пробки, по которым просто не пробраться. Далее у нас идет номер 6. Отсутствие равноправия между простыми гражданами и чиновниками-силовиками. Этот закон вообще мне взрывает мозги. Не могу понять одного. У нас и так все четко, ясно прописано в законах. И каждый человек понимает, что нельзя драться и так далее. Если кто-то все равно и захочет, подойдет, ударит кого-то, над ним будет совершен суд. А тут, видите ли, у каждого депутата, чиновника вообще неприкасаемость. Ну, я считаю, это просто высший пилотаж. Как говорится, а вы лохи, а мы боги. Других слов просто я не могу подобрать. Далее у нас идет 7. Рост цен на услуги ЖКХ, на бензин. Сколько можно повышать? Когда же повысят зарплаты? Это неизвестно. Зато с каждым днем на прилавках все становится дороже, и скоро мало того, что у нас ходят плохо электрички и так далее, еще и бензин подорожает. Придется переходить на велосипеды, хотя может быть и правильно. Далее у нас идет 8. Откаты и распилы везде, где только можно. В общем, едем по каким-то рельсам, непонятно куда. Есть ощущение, что где-то дальше они просто оборвутся и все. Поначалу да, было ощущение, что якобы машинист Владимир Путин
знает, куда мы едем. Но когда законы, сотворенные этим же человеком, им же отменяются, когда он говорит одно, а на деле делает другое, появляются ощущения, что машинист едет в неизвестном ему направлении и собирается сам с этого поезда спрыгнуть. Вот так и живем. С каждым годом становится все хуже и хуже, а мы привыкаем и затягиваем свои пояса. Как думаете вы, уважаемый зритель, что нужно сделать, чтобы в нашей стране все пошло вверх и наша жизнь стала намного ярче, а страна процветала? Обязательно напиши свое мнение в комментариях.